Здравствуйте, дорогие розоводы. Посмотрите, какой у нас идет ливень. Просто сильнейший ливень. После этого ливня мы с вами обязательно сделаем обход саду, по саду и посмотрим, как себя чувствуют наши розы. Ветер уже прекратился. Как-то качала тут бедную несчастную розу камелот. Ну, слышу, градинки попадают по стеклу. Вот, посмотрите, что делается. Вот мы обязательно потом посмотрим, как выглядят наши розы. Сделаем обход. Вторая волна пошла дождя. Вроде бы чуть-чуть притихла. Нет, не притихла. Посмотрите, бедные девочки там. Как их ветром качает. Такой вот хороший-хороший дождик пошел. Посмотрим, посмотрим, как выглядит роза камелот после этого дождика. Ну, хорошо она выглядит. Видите? Сначала цветочки поникли после дождя, а теперь все прекрасно. Стряхнули с себя воду и радуются солнцу. Такой у меня тут палисадник красивый, аккуратный. Вчера травку покосила. Ну, про чайно-гибридные что говорить. Они всегда в форме. Всегда как стойкие оловянные солдатики. Вуду, мисс Пиги. Про эту красную вообще не говорю, она всегда цветет и всегда хороша. Мадемуазель Миян, правда, 2 цветочка сбросила. Ну, ей пора было их сбрасывать. Третий-то она не сбросила. И новенькие побеги мне дают. Херсонес тоже, в принципе, уже пора было отцветать. Чайно-гибридные, я же говорю, прекрасно себя чувствуют. Им все равно, дождь, не дождь. Главное, чтобы града не было. Ни одна. После вчерашнего, я вчера снимала, никто не поломался, не закрылся, не отвалился. Ну, Хандерштадт росток цветет давно, поэтому, в принципе, допускаю, что после дождя сбросило несколько цветов. Это нормально. Но вот которые цветочки молодые, видите, прекрасно себя чувствуют. Оранж энд лемон отцвела уже тоже. Все, очень много срезать надо. Скарлетт Боника только что голову поникла. Тяжело ей держать шапки цветов. Пойдем посмотрим на мадам Анизет, красотку. Ну, вот она красавица. Вот она красавица. Да, ей дождь, не дождь, ей все равно. Дождь еще и лучше полил хоть все и всех. Тоже уже давно цветет, тоже надо уже срезать. Жалко срезать хоть какое-то пятно. Хорошо, я флокс раньше поснимала, а то он тут немножечко уже осыпался. Но все равно бутончиков, смотрю, еще много. Но дождь помог ему, конечно, осыпаться. Ну, не совсем, не голый же, не голый, слава богу. Бутоны еще остались. И хай-хоупс я снимала до дождя, тоже ничего, нормально. Хорошо выглядит девчушка. Никто не сморщился, никто не поник, никто не отвалился. Хороша розочка, красавица. Пойдем сейчас жасмину посмотрим. Вот она, жасмина, я за нее переживала. Она у меня уже отцветает, я ее не снимала ни разу. Она была вся, он видно. Видно у нее. Вот убирать надо уже отцветшие. Я уже сколько поубирала. Вот эта веточка еще осталась. Отцветет, тогда я все обрежу. Вот такая она красавица. Тоже смотрю я за нее, как ее тут телепала. Я думала, ее все переломает. Нет,
Никто никого не поломал. Все хороши, красивы. А теперь всем всего хорошего. Пока. Как всегда, рано попрощалась. Хочу показать урожай черешни этого года. Тут я ее пришла обрезать и собирать одновременно. Вот такая красавица. Дайбера называется. Посмотрите, какая крупная ягода. О, очень крупная. Много черешни в этом году. Вишни, черешни, всего-всего. А теперь уже точно. Всем всего хорошего. Пока.